Это приятно. Эмоции баскетболиста после этого матча усилились. Поздравляю всех с победой, зрителей, команду. Спасибо команде соперников. Сегодня праздник баскетбола был в Кременчуге. Сумасшедший настрой. Хотя были проблемы по подготовке к этой игре. Сегодня сделали все, что могли сделать какие-то тренерские установки, сами на максимуме играли. И сегодня победа считаю заслуженная. Хотя подготовка к этой игре была очень трудной из-за некоторых проблем со здоровьем игроков. Впереди химик, воскресенье, но судя по тому, как команда выступает, уже в принципе, мне кажется, некого бояться. Но, а так ли это ли ребята уже как бы почувствовали в том что... Мы знаем, что впереди сильная команда, но настрой в раздевалке у команды сумасшедший, поэтому будем уносить и химик, скажем так. Спасибо, пожелаем удачи в этом, Спасибо. скажем. С победой комментарий по матчу. Прежде всего, я поздравляю, опять же, таких болельщиков и любителей баскетбола. Сегодня у нас в Кремне состоялся праздник. Команда выиграла. Да, это пятая к ряду победа. Это приятно. радует, то что все-таки не зря прошло то время, не зря были те поражения, которые были. Они нас чему-то научили. И мы в конце концов научились побеждать. Но прежде всего, я все-таки хочу сделать скажем, относительно того, насколько ребята хотят играть в защите, насколько они хотят биться, насколько они хотят выигрывать. И это многого стоит. Ну и, соответственно, результат все-таки дает. сегодня не играл, что с ним будет играть Максим Зазуля уже сказал, то, что при подготовке к битве мы испытывали определенные сложности. Чуть-чуть ну, расширю, приоткрою заслоночку. То есть, ну, буквально вчера у меня 6 человек, которые могли двигаться еще на тренировке. Остальные там температура, боли, каши и так далее. Но ну, грипп, к сожалению, не выбирает. Поэтому он практически подкосил всех в одно время. И это пришлось вот как раз на период подготовки к битве Уже со стороны, в начале сезона вы говорили о том, что надо время, надо это все понятно. что вы хотите в идеале видеть вот это, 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 это. ну, я уже чувствую их настолько, насколько позволяют мне выполнять мои функции. То есть ребята проявляют себя на своих позициях, и я стараюсь из них выжить максимум то, что они могут дать. Не ставлю каких-то сверхъестественных, невыполнимых задач, это понятно. Но, тем не менее, я думаю, что на площадке заметно и видно. и плюс тому атмосфера баскетбола подогревается болельщиками, ну, сам бог велел здесь выиграть.